Так, ну вот, дошли мы, проверили малый круг. Одна куница попалась. Что я добыл? Белку, да, пятерку. Угу. Так, тут ключик у нас. Он раньше никогда зимой даже в 30 градусов не замерзал. Нынче замерз. Не знаю, что с ним случилось. Так, ладно, сейчас еще тут проверим маленько больших капканов, то есть больших, говорю, с большого круга. Проверил капканы. Ой, сыр упал. Иди отсюда. Безе. У меня дочь делает сама. Она кондитер. Торты. Все делает. Вот самодельные безе. Вкусно. Любишь, да, безе? Вьюга. Я знаю, что любишь. Уйди туда! Уйди! Какая выгода оперативная? Греть нельзя. Ты все равно лезешь. Так. Так. Угу. Печенюшки вот у меня еще есть. Так, сейчас пойду мимо Лешего. Ну, заходить, наверное, к нему не буду. А то время уже у нас скоро уже темняться будет. Нашел бобров там, плотину. Но подойти к ней не стал подходить. О, печенежка сгорела. Вот так вот. Там кум такой за деревней бегает. Следы здоровые. Сегодня ночью бегал. Не знаю, что-то она не взяла его. И это...
В ловушку не лезет. Ни хрена. Все, уйди отсюда, попрошайка. Снегу мало. Завтра пойду туда, на большой круг. Там надо еще кое-где взвестись. Так что вот. Не упадет, надеюсь. Так, время у нас 27 минут 3-го. 5 темно. Ну и ладно. Пойдет. Руки, блин, тухлятиной пахнут. Тут Сашу смотрел счастливого. Что-то у него там вышло новое. С кем-то он там разбираться хочет. И кто-то же еще и смотрит до этого дурака. Бедный батя у него. Выложил там. А нам, говорит, слабо собрать на вездеход Шерп, но охренеть, он, блядь, столько денег стоит. Попрошайка это какая-то, а не Саша Шливый. Андрюха правильно говорит. У него канал свой этот, как у него. Блин. А наш местный, где-то со Свердловской области, Кузьмичом работает. Где-то лесники. Вот он правильно говорит. С одним соболем фотографируется 5 раз. Ладно. Буду пить чай. Да потопаю дальше. У нас уже смеркается. Да, Вьюшка? Тут вот картоловки. Такие вот раньше были. Старинные. Кротов ловили. Ладно, что будет интересно, включусь.